Приветствую вас, друзья! С вами Марина Вергелис на канале Астровуман. Вслед за владыкой идей, мировоззренческих концепций и верований Нептуном в 2025 году в огненный решительный Овен перейдет также жесткий страж времени, законов и границ Сатурн, который начнет тем самым новую главу нашей истории. Его ингрессия состоится 25 мая 2025 года. И эта дата станет символическим рубежом, когда начнут рушиться старые структуры, чтобы уступить место новой динамике. Овен с его первозданной импульсивностью и дерзкой инициативой станет той точкой, откуда Сатурн запустит свой новый 30-летний цикл. В этот период нам предстоит столкнуться с вызовами, которые потребуют мужества, решимости и способности выстраивать фундамент с нуля. Конечно же, используя опыт предыдущего цикла Сатурн. В 2025 году Сатурн завершает свое пребывание в Рыбах, в последнем знаке зодиака, где он символически подводил итоги своего прошлого цикла. В Рыбах он очищал и расщеплял все, что было иллюзорным и ненастоящим. И словно строгий кармический учитель, Сатурн требовал у нас отдачи кармических долгов, проверял наши мечты на прочность, заставляя воплощать их в реальность. При этом первый заход Сатурна в Овен также будет коротким. Уже 1 сентября 2025 года он вновь вернется в Рыбы, чтобы финально проверить наши идеи и планы на подлинность, а выстроенный идеологический и мировоззренческий фундамент на истинность и устойчивость. Тем не менее, этот трехмесячный период с конца мая по сентябрь 2025 года, когда Сатурн окажется в Овне, определит основные вызовы и возможности, которые принесет окончательный переход Сатурна в Овен в феврале 2026 года. Что важно знать про положение Сатурна в Овне? Это планета, которая символизирует порядок, закон и жизненные основы. Когда она соединяется, вот эта энергия, с первозданным импульсом Овна, мир входит в эпоху действительно кардинальных перемен. Овен зажигает огонь реформ, а Сатурн строит из этого огня прочный фундамент. Это время, когда создаются новые правила игры, а старые структуры, как старое здание, которое исчерпало свой запас прочности, сносится до основания. И в это время очень вероятны военные конфликты и перемены во власти. Они характерны для такого периода. И они метафорически напоминают работу архитектора, который сносит руины, чтобы расчистить место для нового здания. Энергия Овна подталкивает к борьбе за инициативу, к революционным действиям, а Сатурн заставляет эти изменения быть основательными, долговечными и выверенными. И это не хаотичная перестройка, а формирование нового порядка через огонь кризисов. Например, начало Второй мировой войны в 1939 году. Это был один из периодов пребывания Сатурна в Овне. Стало временем, когда старый мировой порядок был разрушен, чтобы на его месте сформировались новые международные институты, новый геополитический баланс, заложив основы для последующего устройства мира. И, соответственно, на новом витке истории вот этот баланс, эти международные институты могут начать перестраиваться. Когда Сатурн находится в Овне, нас всегда ждут также научные и технологические прорывы, которые становятся драйвером для социальных и экономических перемен. В первую очередь они касаются сфер автомобилестроения, военного производства, когда Сатурн превращает эти инновации в работающие системы, создавая фундамент для будущих поколений. Нас также ждут социальные реформы и социальные протесты, которые в это время вспыхивают, как костры на площадях. Огонь Овна зажигает огонь перемен, а Сатурн направляет его в русло создания новых законов, систем и структур. Это времена, когда общество пересматривает свои основы, формирует новые правила на следующие 30 лет.
И Сатурн в Овне создает некий каркас, на который общество опирается в своих первых шагах в новом направлении. И это энергия, которая дает начало новому циклу, открывая горизонты для будущего. На индивидуальном уровне Сатурн в Овне потребует от нас смелости. Это время, когда нужно начинать что-то новое, брать на себя ответственность и действовать. При этом путь Овна, сам Овен– это не поступательное движение, а стремительный бросок. Но присутствие Сатурна будет предлагать совершать этот импульс к новому через хорошо продуманный и подготовленный план. Он будет напоминать нам о границах и необходимости соблюдать дисциплину. И это время, когда рождаются новые лидеры. И если вы долго откладывали важные решения, в 2025 году наступает время действовать. Сатурн в Овне поддерживает тех, кто смело берет инициативу. И эта инициатива, она потребует ответственности. И любые начинания, любые новые начинания должны быть тщательно продуманы. Сатурн не терпит хаоса, даже в импульсивном Овне. Это также будет испытание на стойкость. Любые препятствия– это будет не наказание, а возможность укрепить свои позиции. Сатурн, как планета порядка, дисциплины и структур, на персональном уровне, конечно же, будет проявлять себя многогранно. Это время, когда каждый из нас может либо укрепить фундамент своей жизни, начав новую главу своей личной истории, либо столкнуться с серьезными кризисами, которые обнажат слабые точки нашего фундамента, нашей опоры. Поэтому для одних людей Сатурн в Овне станет эпохой прорыва, началом новых серьезных проектов, обретение серьезных лидерских качеств, укрепление уверенности, когда человек получает способность брать на себя ответственность, руководить, управлять. Для других это время может обернуться периодом застопорившихся дел, трудностей в инициативе и жестких проверках на прочность. Многое зависит от того, как Сатурн, конечно же, проявлен в нашей натальной карте, поддерживает ли он нашу инициативу, дает ли он нам терпение и выдержку. И этот период станет либо закалкой, либо вызовом. Вызовом, который потребует кардинально пересмотреть планы и скорректировать даже направление своей жизни на следующие 30 лет вперед, особенно если вы обладатель натального Сатурна в Овне. Главное помнить, что любые трудности, которые создает Сатурн на нашем пути, это не преграда, а возможность. И Сатурн вознаграждает тех, кто действует с упорством и честностью. Поэтому смело шагайте навстречу новому. Сатурн в Овне будет поддерживать сильных духом. Точное описание по каждому месяцу, точные даты всех событий можно посмотреть в текстовой версии прогноза. Ссылка на него есть в описании. Подписывайтесь, пожалуйста, на канал, ставьте лайки, задавайте вопросы в комментариях. С вами была Марина Вергелис на канале Астроуман. И до новых встреч!